Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм. Добрий день, уважаемые жовтоводці. Я сьогодні хочу ответить на ті питання, которые задаються в наше управлінні, в управлении труда і соціальної защиты в назначення субсидій. Ну, сразу хочу сказать, что ви, наверное, всі помните о том, что И сказали о том, что с 1 мая введены новые изменения по назначению субсидий. Это постанова номер 319 девятнадцать от двадцать года о про внесенных изменений до деяких постанов бинету министрів Украины. Сразу хочу сказать: по окончанию отопительного сезона у нас в городе пользовались субсидией 13 тысяч семей. Подлежит автоматическому перерасчету субсидий 7252. То есть эти свыше там 5000, а эти люди, которые еще продолжают пользоваться субсидией. Пересчитано в автоматическом режиме 2983 заявления. Подлежит нам пересчитать еще 4269. Почему такие цифры? Ну, во-первых, потому что. В автоматическом режиме это значит, что человеку не стоит обращаться в наше управление. Мы самостоятельно делаем соответствующие запросы в фискальную службу, в остальные органы, пенсионный фонд, остальные органы, получаем эту информацию, вручную забиваем их программу, получаем расчет субсидий. Поэтому это достаточно длительный процесс для нашего управления. Мощности нашего управления не слишком большие, поэтому вот такой остаток. Я э, понимаю желтоводцам, что они не хотят получить сразу информацию, э, как только получен, проведен автоматический перерасчет. Что же делать? Ну, придется, наверное, подождать. Мы попробуем успеть посчитать все субсидии до сентября месяца. У нас еще впереди полтора месяца. Я думаю, что мы успеем сделать перерасчет всех субсидий. Следующий вопрос, который мне задают, часто спрашивают. Ну хорошо, вы не посчитали субсидии, а как же мне платить? Отвечаю очень просто. Если вы пользовались субсидией в предыдущий неотопительный сезон, платите по тем суммам, которые назначалась субсидия на предыдущий неотопительный сезон. Если же вы не пользовались субсидией и считаете о том, что у вас должна быть субсидия на этот неотопительный сезон, то платите приблизительно 20% от суммы доходов. Вот такой расчет. Ну и какой еще следующий вопрос у нас часто возникает, это по тому, что каким образом внедряется. Дело в том, что у нас отопительный сезон закончился 30 марта, 1 апреля, а постанова введена с 1 мая. И по каким образом проводить перерасчет субсидий. У нас такой вопрос сразу возник. Мы обратились в Департамент социального захвата Температорской областной державной администрации, дважды обращались. К сожалению, мы ответа еще не получили. И еще один нюанс, который часто мне задают, спрашивают вопросы о том, ну вот у человека доход меньше прожиточного минимума, там на 10 копеек, на гривну и так далее. Постанова говорит однозначно, если доход меньше прожиточного минимума, то в расчет берется два прожиточного минимума. В исключительных случаях, если есть какие-то обстоятельства, которые говорят, что семья попала в сложные семейные обстоятельства, можно обратиться на комиссию, которая у нас создана при исполкоме, и расчет субсидий будет проводиться из, на основании решения комиссии. Вот основные вопросы, которые задают мне желтоводцы нашего управления в отношении начисления субсидий. И еще у меня большая просьба. Люди часто сейчас обращаются на горячие линии, обращаются в исполнительный комитет, просят ускорить расчет субсидий. Вы должны понимать, что ответы на ваше обращение готовят именно те люди, которые проводят как раз расчеты этих субсидий. Поэтому, если обращается человек, просто ускорить. Ну, подождите, я вас прошу, подождите немножко, это не так долго. Мы приложим все силы для того, чтобы провести расчеты необходимые, и люди получат размеры те, которые необходимо считать по субсидиям. Если вам действительно потребна эффективная реклама, телекомпания «Степ» має найбільшу аудиторию аудиторію та демократичні цены навіть у прайм-тайм.